четверг, 1 ноября, в городе Костерево состоялось сразу несколько замечательных и важных событий. События, которыми был украшен 1 ноябрьский день, являются итогом работы администрации города во взаимодействии с администрацией Петушинского района и Владимирской области по таким актуальным направлениям для города, как социальная сфера, газификация и теплоснабжение города. Свидетельством важности этих событий для города является и количество прибывших на эти мероприятия гостей, среди которых руководители администрации Владимирской области, органов местного самоуправления Петушинского района, руководители различных проектных, строительных, подрядных организаций, а также общественность и представители средств массовой информации. В этот день в городе состоялось открытие после ремонта помещений городской поликлиники, зала единоборств в городском культурно-досуговом центре, открытие новой группы после ремонта в детском саду номер 19, ввод в эксплуатацию распределительных газовых сетей города и, конечно же, ввод в эксплуатацию новой газовой котельной для микрорайона Центральный, жители которого получают тепло от этой котельной с начала отопительного сезона.
четверг, 1 ноября, в городе Костерево состоялось сразу несколько замечательных и важных событий. Свидетельством важности этих событий для города является и количество прибывших на эти мероприятия гостей, среди которых руководители администрации Владимирской области, органов местного самоуправления Петушинского района, руководители различных проектных, строительных, подрядных организаций, а также общественность и представители средств массовой информации. В этот день в городе состоялось открытие после ремонта помещений городской поликлиники, зала единоборств в городском культурно-досуговом центре, открытие новой группы после ремонта в детском саду номер 19, ввод в эксплуатацию распределительных газовых сетей города и, конечно же, ввод в эксплуатацию новой газовой котельной для микрорайона Центральный, жители которого получают тепло от этой котельной с начала отопительного сезона.